Всем привет! Небольшой отчет номер 3. Что сегодня вот с утреца по лайту, вчера очень много проплавал. Сегодня уже так, поехали с супругой, ну буквально там на пару часиков выбрались с утра. Половинка гравицапы, трубка, заколка, какая-то непонятная, очередной очки Джос. Самые популярные, по-моему, в этом году, но потому что недорогие. Кто-то прощелкал очки для зрения. Наверное, обидно потерять страховочник. Этот, по-моему, самопалы делают на сапы. Осталось только сап выловить уже. Весло и плавник есть страховка. Осталось, я говорю, только сап сам сдутый где-нибудь найти. Соточка. И самое интересное, больше даже не то, что они там супер дорогие, Арена Кобра. Оказались очень интересные и удобные очки. Супруга прям все себе отобрала сразу. Там у нас Арена Немезисы, в основном в них плаваем. Очков-то до жопы всяких. Но самое интересное, что вот на эти очки я бы, не знаю, в магазине в последнюю очередь внимание бы обратил. Все же подумал бы, что они для бассейна. За счет того, что небольшое пространство, очень удобно нырять. Супруга метра на 4 спокойно погрузилась, хотя до этого там, ну, 2-2,5. Говорила, что давят. Вот такие вот. Очень, кстати, хорошо в них видно. Ну, эти затемненные. Но видимость в них отличная. И блики все убирают. То есть я, конечно, немного другого мнения было о них, что они все же такие очень уж специфические для бассейна. Но оказалось, что шикарный экземпляр. У кого есть возможность и желание, советую попробовать. Теперь вот есть и Арена Кобра. Моделька тут не знаю. Ну, они, в принципе, там одной модели, по-моему, только цвета разные. Но вот здесь зелененькие. Такие уже не самые свежие, но тем еще и интереснее. В общем, супруга отжала себе. Сказала, будут мои. Такой вот небольшой отчетик номер 3. 1 сентября. Вот с утра сходили, море шикарное, народу нет, все мелкие в школу. Поэтому выбрались сразу. Поэтому, ну, по мере выдвижения буду снимать по утрам. Будем, когда будет нормально, если сейчас сезон штормов не начнется. Вот вчерашние трофеи. Вчера поинтереснее, но вчера я отмахал там, не знаю, километров 10, наверное, в общей сложности по этим пляжам, если так посчитать по расстоянию в воде, еще и все это нырять тяжеловато. Сегодня так по лайту, но и в то же время шикарный трофей. Всем удачи, всем пока.